хочется уже вернуться к нормальной жизни. Всем детям вернуться домой, в школы, нам вернуться на работу. Хочется, чтобы все были живы. Хочется, чтобы все хлопцы отсюда живы, домой вернулись. Все без слез, о а ситуации рассказывать нельзя, вы сами видите. Все. Слава Богу, живы. И молимся, чтобы Луганс, Донец, Горловка как можно скорее тоже вернулись к жизни, чтобы никто не пострадал, чтобы весь этот ужас закончился. Да что говорить? Так видно. Особо у нас ситуация, мы без работы все, как бы это не радует, потому что мы, ну, разбито очень много, мы хотим, чтобы у нас была работа, чтобы все наладилось, но еще идут военные действия недалеко, мы этого очень боимся, как бы, ну, хочется, чтобы мир и чтобы у нас была работа. Нет, ну мы как бы не знаем, вроде как пока власти особо нет. Мы ага. не знаем об этом толком ничего. Мы вот пришли на работу, нас созывают, мы там ну как бы убираем, вот занимаемся вот такими делами. Ну, не знаем, но мы переживаем очень а, за мы будущее. В мы в санатории, в санатории а, да. Но мы переживаем за будущее, мы хотим, чтобы все быстрее наладилось. Ага. Это ага. все наши мнения ага. во всех ага. такое. Пока много людей без работы, это очень не радует. В городе ну, обстановка без работы. Ну, Спасибо вам. Всего доброго. Как mm -hmm. взгляды настрой у людей? Ну, уже у людей лучше настрой. Потому что уже, слава богу, закончилась эта бомбежка, самая страшная, что у нас было. А так что, вышли на работу. Надеемся, что будем все-таки работать. Дай бог, чтобы конечно, была у нас работа, потому что до пенсии... Далеко, а жить за что то треба. А, ну, розкажіть, будь ласка, просто про ситуацію в Слов'янську, як люди зараз сприймають нинішню ситуацію, чи є зміни на краще, от, чи багато будинків там знищено. Ми ж так бачили, нібито місто красиво лишилось без, з мінімальними втратами, як на вашу думку. У нас местами есть районы, которые сильно пострадали, там, где было больше скопление ополченцев, эти районы пострадали очень сильно. Там буквально дом через дом разбиты, очень много, одни стены просто оставались. Микрорайон Артема, улица Бульварная, туда вверх, в город, вы можете подняться, улица идет под наклоном, и там идут свои дома. И там буквально дом через дом пострадали. Это счастье, если у кого-то пострадали просто заборы, либо там кошка чуть затронута очень много... Нету стены там, либо выгорел дом вообще весь, либо разрушена крыша. То есть, частный есть. Сектор. Частный сектор, Конечно. да. Угу. Вот. И... Подъезд, прям, ну, вот это микрорайон Артема тоже, да, там 10 где школа подсказывает, да. Вот там, где было, я же говорю, скопление, там очень много разрушено. Настроение... Ну, людям нужна работа, и людям нужна работа не просто субботник, людям не за что жить. Поэтому нам нужна работа, которую нам бы предоставили. Вот нам сейчас закрыли санатории да, с 8 июля. А люди, ну, элементарно, им нужно деньги на пропитание. Спасибо, что да, дадут паёк, но паёк же не решает всех проблем. Поэтому это бы хотелось бы, конечно. И не только у нас здесь на курорте, люди, большинство людей сейчас остались без работы. А это... санаторий приватный или державный? Э, нет, санаторий это не, не государственная собственность. Нет, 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 нет. Вот, поэтому мы сидим в отпусках за свой счет. Вот, поэтому, ну, вот так. Сейчас ну, вот вышли на субботник, убираем. Ну, хорошо, и то. Наш славянский санаторий еще, еще закрыт. Мы даже вокруг него туда вообще не пропускаем. Ну, мы видели, люди купаются, они в этом настроении нормально. Ну, да, нормально, а что. Надо восстановить город, понятно. Хорошо и субботник сделать, и это. В общем, все это правильно. А вот, вы до нынешней власти, до еще все-таки действующего уряда, что нужно славянскому в первую очередь? Так. Да, работа нужна в первую очередь, восстановить нашу инфраструктуру обязательно. Ну, без работы, как сказать, стимула нет у людей к жизни, если нет заработка, если нет дохода. Поэтому что еще сказать? Сказать то, что надо пересматривать на местах, когда квартальные воруют, уже гуманитарку не додают. Ну, просто противно смотреть на это. Когда им выдается пленка забить окна, и она тоже уходит в никуда. Ну, начиная с малых, вот, занимающие посты, начиная с квартальных и заканчивая выше и выше, везде надо присматриваться к людям и назначать на те посты людей ответственных, которые не будут заботиться только о своем кармане. По-моему, за это пытались и боролись, и с этого начиналось, а не изменилась ситуация. А как вы думаете, если славянскому людям дать возможность убрать полностью районную владу, миску владу, будет выбрана какая-то толковая влада, или все остается как Я то, що, альтернатива этим коррупционерам, какие-то толковые управленцы у вас Честно сказать, владу. я не верю в честные выборы. Угу. Не верю в это. Как, какие, как бы ни представляли, я не верю, что это может быть. Вот и ну, все. Взагалі, ну, да. Але є у вас тут кандидатури таких людей, яким ви довіряєте? Я не знаю пока, не могу сказать. За себя не могу сказать. Может, у кого-то есть, за себя не могу сказать. Добре, спасибо вам, будем сподіватися на краще. Все, Всего вам доброго. До свидания. Кто? Солнце встречает. Люди купаются, типа хотя и не так супермассово, но в